Так, ребята, всех приветствую. Снова Калифорния, снова Сакраменто, и снова я на связи. Решил заехать в маленький парк после работы. Парк находится недалеко от моего дома. Хочу просто немножко развеять мозги. Это вечная погоня за деньгами, мигрантские вопросы, эти строительные рутинные дни с бетоном, со штукатуркой, с гипсокартоном, они немножко уже мне поднадоели. Отдыхать тоже нужно, но не всегда это у меня получается здесь, в Америке. Вообще, по теме отдыха могу сказать, что здесь ребята уже многие съездили в местный город, здесь невероятно красивая природа. А знаете, даже в городе. Я, по-моему, об этом не говорил, но здесь очень какая-то невероятная фауна. Здесь просто по улицам ходят индейки. Вот те индейки, которых многие, может быть, не многие видели в детстве. Огромные такие птицы, они для меня как страусы. И увидеть их здесь просто гуляющими свободно для меня было каким-то невероятнейшим впечатлением. Здесь летают дикие гуси. Здесь просто так, как у нас голуби, гуляют утки. Здесь бегают скунсы. Здесь по утрам в мусорном баке можно найти опоссумов. Это такие маленькие шерстяные комки с белой мордой, которые, честно говоря, с непривычки могут напугать. Так, кстати говоря, я вот сейчас на себя смотрю, у меня красный нос. Кто-то, если будет шутить по этой теме, нос у меня из-за того, что туда попала какая-то небольшая зараза, поэтому началось небольшое воспаление. Со вчерашнего дня у меня это началось, но вот сейчас это уже начинает немножко проходить. Так, на чем я остановился? На белых мордочках и шерстяных комках. Да, опоссумы, еноты бегают. Короче говоря, фауна здесь очень богатая, и животные дикие, они здесь совершенно не боятся соприкасаться с людьми. Меня это, конечно, немножко приводит в шок, потому что у нас в России такого представить невозможно. Да, русские, да, американцы думают, что там в России гуляют медведи, но, соответственно, конечно, у нас ничего такого подобного там нету. Я в России, кроме кошек и бездомных собак, на улице больше ничего не видел. Посмотрите вот на этот парк. Стыдно признаться, за 3 месяца нахождения здесь в Америке, 3 или 4 месяца, 4-й месяц, да, по-моему, я здесь. Это, по-моему, 2-й или 3-й раз, когда я нахожусь в местном парке. Чтобы вы понимали, парки у них, они такие маленькие. Он, наверное, размером с футбольное поле. Но он очень-очень чистый. Здесь невероятно приятно находиться. Здесь очень хорошая энергетика. Я сейчас здесь нахожусь, вы знаете, немножко даже действительно расслабляюсь. У меня такое ощущение, что я нахожусь где-то на природе. Такой маленький кусочек дикой природы. И здесь очень-очень чисто. Вообще, вы знаете, надо признать, что в Сакраменто очень щепетильно относятся к чистоте. Здесь действительно за ней следят, несмотря на то, что я в самом начале отмечал, что здесь в даунтауне очень много бездомных. Об этом говорю не только я, о том, что там валяется мусор, но в спальных районах надо признать, что здесь очень хорошо смотрят за порядком. Я ни разу здесь не видел какие-то бутылки из-под алкоголя или просто какие-то бутылки бычков, которые привычно видеть у нас на улицах в России. Просто пачек от сигарет. В общем, здесь такого нету. И вы знаете, что интересно? Я очень редко вижу здесь коммунальные службы. Они здесь как бы есть. Вижу я их, может быть, раз в неделю. И при этом здесь вот такая вот чистота. Я вижу, что здесь, да, ходят мексиканцы в зеленых жилетках. Они там что-то убирают, что-то чистят. Но попадаются на глаза они крайне-крайне редко. Наверное, поэтому здесь так чисто. И надо признать, вы знаете, многие люди здесь, именно местные жители, американцы, они действительно не ссорят. Народ здесь на самом деле очень чистоплотный. Я думаю, что если кто-то и бросает какой-то мусор, так вот, наверное, мексиканцы поехали, или местная шпана, если народ здесь и бросает мусор, то, скорее всего, это приезжие. Местные, по-моему, себя так не ведут. По поводу природы, да, посмотрите, вот я не устаю удивляться вот этому сочетанию. Здесь стоят европейские дубы, или как американские дубы. Они отличаются, да, от наших, у них маленькие листья, и выглядит, конечно, это очень атмосферно, потому что соседствуют они рядом вот с пальмами. Не знаю, видно, не видно.
пальмовые дубы рядом, это очень необычно для человека из российской глубинки, как я, например. Блин, да, прикольно тут. Буду я сюда почаще приезжать. Вот это вот местные американцы, наверняка какие-нибудь, не знаю, видно, не видно. Здесь теннисные корты, прям несколько полей. И местные приходят сюда просто поиграть. Чем могу поделиться? Вообще, на самом деле, происходит у меня достаточно много. Если буду снимать, то, наверное, у меня все время, наверное, на это только и будет уходить. Самое основное – это моя работа сейчас. Работа и мигрантские вопросы. Могу поделиться небольшой радостью. У меня небольшое продвижение по службе. Я сегодня получил повышение по salary, как зарплата. У меня было $20 в час, сейчас у меня $25 в час. Поэтому поздравьте. Наверное, деньги любят тишину, но ни в моем случае у меня не такие уж и большие суммы. Вот как-то так. Блин, как здесь приятно все-таки. Вот какой-то человек валяется, никому не мешает, просто жует бургер. Я, наверное, точно так же буду делать. Тоже возьму как-нибудь сюда бургер, приеду и просто расслаблюсь. Насчет английского. Я так и не начал ездить в эту английскую школу, в которой у меня есть бесплатный доступ. Просто нету времени, честно говоря, нету сил. Она начинается с утра и до позднего вечера. Но целый день я работаю, а вечером у меня просто нету уже никакого желания ехать и загружать мозги английскими словами. В общем, первое время у меня были наполеоновские планы выучить хотя бы какой-то базовый английский. В принципе, он у меня как бы и был, но я хотел его очень сильно подтянуть. Сейчас я думаю, что мне просто нужна практика. В общем и целом у меня практика есть. Я на работе работаю с молодым американцем, это парень. Он один из родственников нашего босса, который родился здесь, в Америке, и очень хорошо говорит по-английски. Мы с ним работаем в баре. И очень много вопросов, которые у меня возникают в части английского языка, я ему задаю, и он в какой-то степени там временами старается со мной по-английски говорить. Поэтому английский я все-таки, тем не менее, подтягиваю. И вообще, вы знаете, я уже как бы прихожу к тому мнению, что нужно переходить на общение с американцами. Я как бы не отталкиваю русскоязычных, но английский – это часть этой страны, и это необходимость. Я думаю, что в ближайшее время я начну регулярно посещать американскую церковь. На прошлых выходных я уже был. И, вы знаете, 10% из того, что говорил пастор, я начинаю понимать. Поэтому вот эти все англоязычные дела, они мне идут на пользу. Поэтому как бы английский я более или менее подтягиваю с этой школы. Ну, появится время, наверное, все-таки буду ездить. Тем более, что там есть такие ништяки в виде бесплатных гаджетов, но не это главное. Для меня главное все-таки это выучить английский. Вот, в ближайшее время, кстати, у меня будет мастер-херинг. Я к нему готовлюсь. Мне из России приехали тоже мои документы. Если у кого-то, кстати, будут вопросы по поводу того, как из РФ отправить документы в виде паспорта, в виде там каких-то трудовых книжек, такого документального бэкграунда, который у вас остался там, на родине, можете задавать вопросы, и все подскажу. Там, собственно, система не такая сложная, но достаточно долгая, достаточно долгая, да. Потому что паспорта сейчас высылать из России не разрешено, и приходится отправлять их в третьи страны, прежде чем они отправятся в Америку. FedEx, DHL и SDEC, они документы эти не принимают. И то же самое касается Почты России. Короче говоря, сейчас законом запрещено отправлять какие-либо личные документы из РФ, поэтому приходится искать такие иные пути. Фу, как же сегодня жарко. Я очень плохо переношу жару. По-моему, я уже об этом говорил. Сейчас у нас середина мая, и на дворе у нас свыше 30 градусов, по-моему, 31 или 32. Я до сих пор никак не могу привыкнуть к этим Фаренгейтам. По местной
по местному исчислению, по местной метрике здесь получается порядка 90 или 80 градусов по Фаренгейту. Ну, по-нашему это получается порядка 30-32 градусов по Цельсию. И американцы говорят, что это только начало. Июнь-июль здесь будет свыше 40 градусов по Цельсию, и мне страшно представить, что со мной будет. Высокие температуры я очень плохо переношу, а работа у меня, нередко она происходит на улице под открытым солнцем. В общем, как что будет, так и будет. Что еще интересного? Постоянно встречаю здесь каких-то блогеров, которых я смотрел в России. Встретил здесь недавно парня из Бурятии, который снимался у кого-то из наших российских блогеров, достаточно популярных, известных, с большим количеством подписчиков. Я не помню, как зовут этого блогера. Было это давно, но парня я узнал сразу. Ездил я в прачечную постирать свои вещи, и там как раз вот этот товарищ сидел. И, конечно, это все очень необычно. Тех людей, которых он наблюдал когда-то в Ютубе, вот они у тебя перед глазами. Здесь Сакраменто. Здесь очень много ребят, которые медийно себя представляют где-то в Ютубе. И встретить их — это дело на раз-два. Видел здесь Илью Карифана, тоже с ними общались. Парень действительно молодец, очень многим помогает, очень открытый, добрый, отзывчивый. Да, вообще могу сказать, что люди здесь достаточно отзывчивые, пардон за тавтологию, и многие здесь помогают. Я перестал ездить в фудбанки по нескольким причинам. Одна из главных, наверное, это отсутствие времени. Они здесь работают в будничные дни, а в будничные дни с утра до вечера я занят. Но, тем не менее, у меня есть CalFresh, и вот эта карточка с деньгами правительства Америки, она мне очень сильно выручает. Падает туда порядка $300, то есть мне на одного, в принципе, этого хватает, чтобы по еде не задумываться. И плюс в любое время, в принципе, здесь можно поехать в любую протестантскую церковь. Если ты скажешь, что у тебя есть необходимость в еде или в продуктах, то тебе обязательно помогут. Короче говоря, амигос, немножко адаптируюсь, немножко прихожу в себя. Я надеюсь, что обороты будут набираться, и хочется сплюнуть через левое плечо и постучать по дереву. На этом, наверное, все. Будет желание что-то записать, обязательно запишу. Всем на связи, ребята.